Сегодня мы находимся в этом прекрасном и уютном месте, вдали от суеты и шума большого города. Для того, чтобы соединить двух влюбленных людей, решивших идти рука об руку по нескончаемой дороге жизни. Свадьба — это очень волнительно, нежно и красиво. Ну и, конечно же, невероятно романтично. Сегодня мы станем свидетелями рождения новой счастливой семьи. Настоящая любовь появляется как волшебство, а брачные союзы заключаются на небесах. Сергей и Кира, сегодня ваша любовь переходит в новый жизненный этап, и небеса становятся этому свидетелями. В этом мире существует много легенд о любви, волшебных историй и песен. А она, любовь, появляется ниоткуда, волнует человеческие сердца и вечно правит миром. Любовь. Как много в этом слове. И сегодня мы с вами оказались в настоящей сказке о любви Киры и Сергея. Мы очень долго ждали, когда же они наконец дозреют до этого решительного шага, меняющего всю их дальнейшую жизнь, хотя бы формально. И мы надеемся, что дальнейшая их жизнь будет, если не совсем гладкой, то с небольшими холмами, которые будут сглаживаться нашим присутствием. Обнимаем, любим, целуем. Наконец-то мы дождались этого торжественного события. Мы очень рады. Мы тебя любим, ты доченька. Ты в нашей семье желанная, любимая. Мы не только его любим, мы и тебя любим очень сильно. Пара просто прекрасная. Я рад за Сережу, рад за Кирочку. Всего вам самого наилучшего в вашей жизни. И пусть ваша жизнь будет долгой и счастливой. Давайте. То в душе вашей что-то дрогнуло, горизонты в них замаячили, застонало сердце горника, застонала спина безрюкзачная. Чтобы никогда не бросали, чтобы даже если появится мало-мало меньше, чтобы вы обязательно были. Но это я. Вот, желаю, чтобы вам
у вас было всегда много ярких взлетов, эмоций и в то же время иногда и падений, чтобы понимали, что вот именно тот пик, вот оно и есть самое-самое яркое и радостное. Вообще берегите друг друга, цените это мгновение и проносите вот эту радость через всю семейную жизнь. Сегодня самое прекрасное и незабываемое событие в вашей жизни. Ведь создание семьи – это начало доброго союза двух любящих сердец. С этого дня вы пойдете по жизни рука об руку, вместе переживая огорчения и радость счастливых дней. Сергей и Кира, вы дали свое взаимное согласие и объявили о своем твердом намерении жить вместе в любви и в радости на протяжении всех дней, подаренных вам судьбой. One last call for alcohol, so finish your whiskey or beer. Closing time. Властью, данной мне любовью и вами, Сергей и Кира, я объявляю вас мужем и женой! Some other beginnings and